Зеленский прошелся конкретно, четко по всех недоработка, скажем так, Европы. Это и теневой флот, это то, как европейцы себя восприняли угрозы Трампа по Гренландии. Это также дальнобойные ракеты, о которых тоже вспоминал Зеленский. Это гарантии безопасности. Мне это очень, кстати, понравилось, что он говорит: вы много мне рассказываете о том, что будет после войны, как вы будете контингенты свои отправлять, но вы никто не говорите, а что делать сегодня, как остановить Россию. Это вы умалчиваете, вы этого боитесь. Как вы оцениваете эту речь и что важно? Зеленскому аплодировали те, кого он именно вот хорошо по них прошелся так катком. А что им остается делать? Аплодировать. И даже тот ведущий, который на сцене был, когда вы посмотрите на него, он сидит такой ухоженный весь, и посмотрите на президента Зеленского, да, на его наряд, как этот человек с окопа войны пришел, а этот сидит богатый, сытый в Европе, и вот для них каждый год вот так собираться на таком прекрасном горнолыжном курорте и вот вести одни и те же разговоры каждый год, да, в то время как на территории Украины каждый день погибают тысячи людей, да, и вы аплодируете этому человеку, потому что другого вы не можете ничего делать. А этот человек вам в лицо говорит, что вы трусы. Вы нас самые настоящие трусы, и все, что происходит на украинской земле, в первую очередь виноваты вы, потому что вы не остановили этого агрессора. Вы пошли на сделку с этим дьяволом. Вы же это делали всегда. Вы это делали 80 лет тому назад с гитлеровской Германией. Вы это делаете все годы независимой России. Вы это делали после развала с Борисом Ельциным, когда он проливал эту кровь по всему постсоветскому пространству. Вы это продолжаете делать с Владимиром Путиным. И по сегодняшний день вы не останавливаете теневой флот. Вот он правильно это говорит. Вы замораживаете российские деньги, но их не даете на поддержание Украины, потому что начинаете говорить о международном праве. А какое международное право сегодня, если это международное право, этот агрессор нарушит? Нельзя применять в отношении агрессора те правила, если он действует без правил. Нельзя, как говорила Голда Меир, разговаривать с террористом, который пришел тебя убивать. Проводить переговоры с террористом, который пришел тебя убить. Его цель тебя убить, а ты с ним собираешься с ним о чем-то договариваться. Эти вещи надо понимать. И вот он на эту тему говорит. Поэтому вот тема Гренландии, и он высмеял их буквально. Тема Гренландии, а вы туда отправляете 20-30 человек. Да? Что за месседж вы отправляете? Американцам, что Трамп вышел из себя. Ну, отправляйте, хотя бы отправьте сюда десятки тысяч солдат, покажите, что вот вы. Типа пятая графа, да. Поэтому высмеял эту пятую графу. Посмотрите, какие коллажи идет в интернете сегодня с утра до вечера. Сидит там премьер-министр Дании и с буквой 5, там графа НАТО с лаптопом. И вокруг эти все европейские лидеры. И приходит Дональд Трамп, у него лаптоп, и там написано там 50% Полшинина или 25% Полшинина. И раз, они все разбегаются моментально, да. Потому что каждый из них думает только о себе. Будь то это вопрос Гренландии, будь то вопрос той же Украины. Потому что они 80 лет они находились под зонтиком Соединенных Штатов Америки. Ничего не делали. И давайте честно скажем, президент Зеленский выступал в тональности президента Трампа. Вот Трамп все это же говорит целый день про этих европейцев, правильно? Говорит. Но они его союзники. По НАТО. Президент Украины не член НАТО и не член Евросоюза. Но он все то же самое им сейчас это сказал. Он назвал их трусами. Он назвал, что они не представляют собой реальную силу. Они жили вот в этих барских условиях. И они даже сегодня, видя, какая угроза сегодня нависла, и они понимают, что сегодня Украина – это единственный форпост, который может спасти эту Европу. И из страха они помогают той же Европе. И он благодарит их за это. Но они делают это не на том уровне, на котором это надо сделать. Потому что если они не будут делать это на том уровне, завтра это придет к ним. И когда к ним придет, кто будет их защищать? Если Украина не будет, кто будет защищать? Соединенные Штаты Америки? Так вы же видите, что говорит президент Трамп. Если президент Трамп видел бы, что Европа на самом деле по-настоящему защищает Украину, он по-другому вел бы себя из той же Европы, из той же Украины. А они хотят, чтобы это делали американцы. Как это было и раньше все эти годы. Да? Ну, а нынешний президент говорит, я больше этого делать не буду. Заметьте, да, не хотели 2% платить до этого. А он их даже заставил 5% сделать. Он даже их может заставить завтра и 6 сделать, и 7, и 8.
Они хотят деньгами откупаться, но ничего делать не хотят в вопросах безопасности. И поэтому, видите, говорят, не говорите про томагавки с американцами, не говорите про Таурус с нами в том числе. Да. Для чего? Потому что они хотят за счет Украины как-то эту тему закрыть. И вот президент Зеленский сегодня он понимает, что того уровня поддержки, который ему сегодня нужно, он не видит со стороны Европы. Да, Европа из страха она будет поддерживать до конца Украину, однозначно. Но он просто решил привести этим холодным душем в чувство, да, однозначно. Он говорит, ну, на одном героизме далеко не поедешь. Здесь нужно что-то делать. И если вы ничего делать не будете, я тогда буду сам напрямую разговаривать с президентом Соединенных Штатов Америки. Потому что позиция президента Украины только тогда может быть сильной в беседе с президентом Трампом, только если за ним реально стоит Европа. Позиция Дании в отношении Гренландии может быть только тогда сильной, если сзади нее будет стоять не 30 солдат из этих стран Европы, а 30 тысяч. Или какое-то политическое решение, политическая воля. Но этого же нету. И когда президент Трамп этого не видит в отношении Гренландии, поэтому он на них наезжает по полной программе. И еще благодаря тому, что у него есть определенные хорошие отношения там, с новым генеральным секретарем НАТО Марком Рютте. Ну, вроде бы, я, в принципе, это вам говорил в вашем эфире, что они однозначно договорятся. Трамп получит все то, что он хочет, кроме юридического оформления Гренландии за американцами. До этого не будет. На это никогда не будет. Потому что если это произойдет, это все, это развал Евросоюза и развал того же НАТО. Трампу тоже это категорически не нужно. Потому что его главный стратегический цель – это Китай. Это не поможет, а это, наоборот, будет вредно. Просто Трамп, как торгаш, наезжает по полной программе, чтобы убить цену того, что он хотел бы там получить. И он получит все то, что ему нужно. Вот сейчас они, я так понимаю, будут оформлять эту сделку. Поэтому на Давосском этом форуме первая тема была Гренландия, вторая тема – это Украина. И вот третья тема, менее, так сказать, важная, это был вот этот Совет мира. Опять же, и про Совет мира президент Зеленский правильно сказал о том. У вас нет, говорит, у европейцев даже позиции. То есть вас там не было сегодня. И то, что Украины там нету, это не говорит о том, что Украины там не будет. Украина должна быть везде, где будет Россия, однозначно. Потому что если там будут американцы, значит и Россия, значит и Украина там должна быть, однозначно. Потому что нельзя оставлять Америку одну с вашим врагом. На всех площадках, где бы это ни было. В Вашингтоне, Аляска, Абу-Даби, Европа, где бы это ни происходило, всегда должно, потому что если вас там не будет в этом поезде, значит там будут антиукраинские нарративы. А то, что создается этот Совет мира, все прекрасно понимают, что и НАТО, и Совет мира, и все то, где нужно будет волевое, военно-техническое решение, это будут решать Соединенные Штаты Америки. Другое дело, ваше участие там, это чисто политический, так сказать, вопрос вашей лояльности к нынешней администрации США. Украина сегодня заинтересована в лояльности нынешней администрации? Конечно, заинтересована. Вражда не нужна? Конечно, не нужна. Поэтому однозначно не надо этого делать. Надо просто внимательно следить за этим процессом. Поэтому заметьте, если там пока России нету, потому что сегодня будет решать этот вопрос торга. Потому что, видите, Владимир Путин сразу заявил о том, что мы готовы участвовать в этом Совете мира и выделить туда миллиард из замороженных российских активов. Вот так обговаривается, да, эта тематика. Поэтому вот по значимости всех этих тем и по тому, то есть Гренландия, это опять же Соединенные Штаты Америки особняком, Украина, Соединенные Штаты Америки особняком, и Совет мира, это опять же Соединенные Штаты Америки особняком. Резюме, а где Европа? И именно поэтому президент Украины так и наезжает на Европу. Вас нету нигде. Вас не видно в вопросах защиты Гренландии, хотя это не Украина, и там война не идет. Вас там не видно, вашего голоса там не слышно. Вас не слышно на российско-украинском фронте, и вас не слышно в этом Совете мира. Президент Зеленский прям так сказал. У вас даже нет позиции, вы не определились по этой позиции. И как вы можете в этой ситуации, когда у вас нет единой, так сказать, систематической, стратегической линии, защищать Украину? Так вы же не знаете, как защищать Украину. Вы же не знаете, что вы хотите. Вы говорите о том, что будет потом. Президент Зеленский так говорит. А что будет сегодня?
Вот о чем говорит президент Зеленский. Кстати, на эту тему я хоть статью написал на другую тему, да, касательно того, как Кремль в борьбе за сознание, да. И там я в конце написал такую фразу, что фразу Джорджа Оруэлла, британского писателя. Он сказал такую очень гениальную фразу. Вникните внимательно. Тот, кто контролирует прошлое, тот контролирует будущее. Тот, кто контролирует настоящее, тот контролирует прошлое. То есть через настоящее ты идешь к прошлому, и оттуда автоматически туда. А если ты только контролируешь прошлое, ты контролируешь будущее. Но сегодняшнее ты не контролируешь. Вот президент Зеленский им и говорит. Вы говорите мне о будущем. А что сегодня? Потому что если сегодня спасаете Украину, защищаете ее, тогда однозначно вы точно будете знать, что было 80 лет тому назад с Гитлером, и тогда у вас есть надежда на перспективу на то, что в будущем этого не повторится. Вот эта фраза. Я ее использовал в другом контексте, но она подходит во всех моментах, когда есть проблемы сегодняшнего дня в какой-то области. Да? И вот то, что сегодня проблемы сегодняшнего дня, вот в речи президента Зеленского, он просто устал. И не просто устал, он устал играть с ними вот в эти игры, да? В хорошие игры, улыбаться. Он называет вещи своими именами. Открытым текстом. Проблема Европы в отсутствии политических лидеров, в отсутствии политической воли. А это обходится Украине большой кровью. И он призывает их принять, проявить характер. Я думаю, он правильно сделал и правильная постановка этого вопроса. Я, более того, заметьте, он пришел к этой речи, речь наверняка заранее готовилась. Я не сомневаюсь о том, что эта речь понравилась президенту Трампу однозначно. Именно поэтому, потому что одно дело, он видит в президенте Зеленском человека Европы, а тут он видит в нем независимого человека. Он не человек Европы, он президент страны, которая находится на территории Европы. Но он также не строит иллюзий касательно этих всех лидеров Европы, так же, как и президент Трамп. Ну, просто разница между президентом Трампом и президентом Зеленским в том, что разные весовые категории у этих стран. И то, что может позволить себе президент Трамп, президент Зеленский позволить не может. И поэтому президент Зеленский вот так, но уже не в такой деликатной форме, улыбаясь, конечно, отхлестал по щекам всех лидеров Европы. Думаю, он правильно сделал. Это правильная позиция. Ну, а дальше давайте будем наблюдать внимательно, потому что в ближайшие пару дней произойдут важные события. Ну, хотя я вам откровенно скажу, я опять же не жду никакого прорыва здесь, потому что если позитивная речь между президентом Трампом и президентом Зеленским, и как будто все согласовано, но не согласован главный вопрос, да, вопрос территории. Но для президента России, помимо вопросов территории, еще, естественно, все остальные другие вопросы также представляют интерес, особенно вопрос безопасности, гарантии безопасности Украины. Это и с размещением, так сказать, войск НАТО на территории Украины. И исходя из этого, я не вижу какого-то, так сказать, решения этого вопроса, кроме как усиления поддержки Украины и усиления давления на сторону России. Я вот так вижу перспективы и результаты вот этих переговоров, которые могут быть в Абу-Даби. Ну, давайте не будем гадать, а лучше подождем еще пару дней, тогда мы убедимся, в каком направлении развиваются события. Во всяком случае, в очередной раз президент Зеленский, и ваша страна были номер один на этом Давосском форуме, а не президент Трамп с темой Гренландии, потому что президент Трамп, где бы он ни был, он всегда гвоздь программы, и для того, чтобы он был гвоздем программы, ему нужна была какая-то фишка, да? И он эту фишку в лице Гренландии раздул, и поэтому она так раздулась, да, просто я вот спокойно же вам сказал, они договорятся, потому что это невозможно не договориться, но ему нужно как шоумену, чтобы все говорили только о нем. И о нем будут всегда говорить, то есть зависит от того, тема мыльный пузырь или серьезная тема. А украинский президент, где бы он ни был, это будет номер один, потому что сегодня решение российско-украинской войны – это решение, точнее, это решение вопроса с новым миропорядком. И пока этот вопрос решен не будет,
подчеркиваю, пока вопрос российско-украинской войны и так четко, мощно решен не будет, так сказать, на перспективу, тогда невозможно новый миропорядок. Точно так же, как после Первой мировой войны был миропорядок, там же тоже решили, не говорю, что идеально решили, но решили, и поэтому определенные годы этот миропорядок просуществовал, да и Лига наций образовалась и до Второй мировой войны. Потом после Второй мировой еще чуть-чуть получше сделали, но опять же не идеально, тоже просуществовало. И сегодня для того, чтобы это, создать новый миропорядок, нужно убрать эту главную войну. И если ее не убрать, а просто опять же ее загнать, ну тогда опять же она будет до следующего такого столкновения. Поэтому это очень важно понимать. Это не тема Гренландии. И это не тема Ближнего Востока. Потому что ближневосточная тема все 70 лет происходила во время этого второго миропорядка, да, то есть она существовала, да, и она создалась, но она, как вы видите, люди жили в этом международном праве, потому что этот конфликт произошел не на евразийском пространстве, а все, что происходит на евразийском пространстве, и Первая мировая война, и Вторая мировая война, и российско-украинская война, она происходит на этой географии. Поэтому надо понимать, насколько важно сегодня решение российско-украинской тематики. И российско-украинская тематика, она не решена. И как ее решить вот так, мощно на годы, да, это никто пока сказать четко не может. И это не может сделать один Дональд Трамп. Сегодня здесь Дональд Трамп, завтра не будет его, другой придет. Поэтому этот вопрос надо решать не с точки зрения того, как хочет Дональд Трамп, а с точки зрения того, как это будет правильно решено со стороны всех центров силы. И не только союзников, но и противников в том числе. И если на другой стороне есть Китай, а воюющая сторона, та же Россия, нужно найти какой-то вот этот консенсус, чтобы тот же Китай с Соединенными Штатами Америки в конечном итоге договорились. Потому что главное решение российско-украинской войны, я не сомневаюсь, будут принимать именно Россия и Китай. Китай и Соединенные Штаты Америки. Однозначно. И я пока не вижу активности Китая в этой тематике. Без активности Китая это вопрос никак не решит. А Россия так сама по себе на этот вопрос никогда не пойдет. На нее надо или давить, а на нее давить могут или же США, или же Китай, или же война будет продолжаться до того момента, пока не возникнет в этом необходимость. Извините, что я так это все подробно, так это расшифровываю, потому что это очень важно понимать от того, что вот сегодня все говорят, вот они там договорятся в Абу-Даби или не договорятся. Надо понимать, что вот я вот посмотрю на эту всю катавасию, я не вижу позиции Европы, и я не вижу позиции Китая. Если нет позиции Европы, которая защищает Украину, если нет позиции Китая, которая стоит за той же Россией и поддерживает ее, но опять же, она как ее поддерживает? Так же, как вот президент Зеленский сказал, да, все говорят Китай, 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 Китай. При чем тут Китай? А вы что делаете? Китай делает ровно столько, сколько ему выгодно делать. Китай не заинтересован, чтобы Россия была сильной. Китай заинтересован, чтобы Россия была слабой, но оставалась на ногах и сопротивлялась бы, да, вам всем. Таким образом, Китай будет свою значимость увеличивать. И позицию Китая мы сегодня не слышим. У вас этой позиции нет. И на повестке дня остается только Соединенные Штаты Америки. А у них другой интерес. И поэтому Украина остается, получается, в этой борьбе. Она одна. То есть на том уровне, на котором есть. Так что это все вы понимаете и поддерживайте своего президента. Однозначно поддерживайте. Потому что чем сильнее он будет вот так уступать, чем сильнее это будет чувствовать и президент Трамп, и европейские лидеры, и Китай, и в России, чем сильнее они это будут понимать, что президент Зеленский непотопляемый, потому что за ним стоит вооруженные силы Украины, за ним стоят граждане Украины, то есть общество Украины, которые его любят и которые его не любят, понимаете? Когда они все это поймут, они поймут, что нет, не получается здесь взорвать изнутри. Они же попытки делают взорвать изнутри, оттуда, отсюда. Ничего не получается. И поэтому вы пока держитесь. Поверьте мне, только поэтому вы держитесь. А если только какая-то трещина появится, они все устремятся в эту трещину и будут проталкивать какие-то новые Минские соглашения. Господин Нус, большое вам спасибо за этот разговор. Спасибо, что вы все объединили и все показали и пролили свет. Ну вот Reuters говорили, что они раскрыли секрет договоренностей Анкориджа, потому что постоянно Ушаков, Путин, Лавров говорят, Песков, что мы придерживаемся того, чего Путин договорился с Трампом в прошлом году в августе на Аляске, но мы не расскажем, о чем мы договорились. И вот Reuters пишет, что очевидно же, что предложение было следующее, что ВСУ должны выйти с Донецкой области, с Донбасса, а вот тогда Россия ничего не сделает. Вот все договоренности, якобы Соединенные Штаты Америки это поддерживают, и после первого раунда переговоров
тоже агентство Reuters пишет, что Соединенные Штаты Америки вместе с Россией давят, особенно Стив Витков и Кушнер, в ОАЭ, в Абу-Даби, где встреча на 2 дня состоялась или длится, да, между американцами, украинцами и россиянами, и что они обои давлят на Украину. Вот это истинная вера Белого дома Трампа и его приближенных, что это поставит точку в войне, или мир будет. Или они прекрасно все понимают, но им нужно здесь и сейчас, и все равно на каких условиях. Конечно, нужно здесь и сейчас, и главное, до промежуточных выборов. Я предполагаю, что все-таки есть понимание, что даже если будет демилитаризованная зона, даже если действительно ВСУ выйдут с территории Украины, которую Россия хочет видеть как демилитаризованную зону. Во-первых, вопрос, кто это все будет контролировать, вопрос, какие будут провокации, и, конечно, сразу автоматически вспоминаются все эти рассказы про «их там нет», сразу как начиналось вообще вторжение в Украину, как рассказы начинались с российской стороны про то, что это там какие-то местные подразделения, то там вообще, ну что вы, там вообще никаких российских военных нет, а потом выяснилось, что это все российские военные, и что, значит, захват Крыма, захват украинских территорий, все это мы уже все видели, и мы это все уже знаем, и мы знаем, какие провокации делает российская страна, и главное, какие заявления совершенно к реальности, не имеющие никакого отношения, ну, как, например, значит, атака Украины на резиденцию Путина, вот целенаправленно именно на резиденцию Владимира Путина. Поэтому очень большой вопрос, кто будет контролировать ситуацию, даже если действительно надавят таким образом, чтобы это было признано демилитаризованной зоной. Сложно себе представить, чтобы американская сторона это контролировала, значит, вероятно, европейская сторона. А где же Европа в Абу-Даби? А где же Европа? Если уж кто-то должен контролировать, то тогда получается, значит, третья страна Европы, которой нету в этих переговорах, которая отсутствует на переговорах совершенно. И поэтому кажется, что действительно хочется здесь и сейчас, прямо сейчас заключить какую-то договоренность. С одной стороны, многие аналитики и те, которые поддерживают идеи Стива Уиткофа и Джареда Кушнера, они говорят, ну, худой мир, мол, лучше доброй войны. Вообще худой мир лучше. Посмотрите на Ближний Восток, посмотрите на Израиль и Газу. Ну вот хотя бы так кое-как держится это перемирие, кое-как держится прекращение огня. Это лучше, чем то, что происходило ранее. Но есть большие отличия, это большое лукавство, когда сравнивают Газу и Израиль с тем, что происходит, потому что все-таки здесь идет речь об оккупации территорий. Как можно было бы говорить о выходе на границы 91 года, и тогда, пожалуйста, можно сравнивать. Но тогда можно поговорить, замечательно. Но все равно вот такое представление о том, что лучше уж на любых условиях заключить перемирие или прекращение огня, хотя бы, как Дональд Трамп любит говорить, что все остановились, разошлись по домам и, значит, потом начинали разговор. Но все равно, если уж говорить, то тогда остановка по линии соприкосновения. Тогда вот таким образом. С российской стороны мне представляется, что это все-таки такое шоу для Дональда Трампа. Это все-таки показатель того, что российская страна якобы ведет переговоры, что стремится к миру, что, значит, вот всячески хотят показать, что они не препятствия на пути к миру, нет, ну что вы, идут переговоры и так далее. Но все равно есть, мне кажется, у профессиональных военных, есть у Пентагона, есть у ЦРУ, есть у Госдепартамента реальное понимание того, что хочет Владимир Путин, чего он хочет добиться. Хочет он передышки для того, чтобы вот собрать силы и дальше действовать. Поэтому о долгосрочном каком-то мире, мне кажется, даже американская сторона не мечтает, если разговор идет о выводе действительно ВСУ с территории Донбасса и, собственно говоря, с Донецкой области, которые не контролируются российской стороной.
Если уж говорить действительно о каких-то долгосрочных договоренностях, ну вот остановка по линии соприкосновений, дальше действительно когда-нибудь переговоры. Все-таки не давать российской стороне такой плацдарм и такие потенциальные возможности, которые могут привести к такому соблазну дальше действовать через какое-то время. Поэтому переговоры, конечно, сложные, переговоры, конечно, идут, и, конечно, все стороны говорят об успехе. Ну, в смысле о том, что как хорошо все идет, как все замечательно продвигается, какие хорошие переговоры, как все конструктивно. Как все конструктивно. Но кажется, что реального продвижения никакого нет, хотя главная задача для Дональда Трампа до промежуточных выборов действительно чего-то добиться, чтобы показать, что и его администрация действует, и вот какие успешные республиканцы. Так что, пожалуйста, срочно голосуйте за республиканскую партию. Ну вот да, говорят о том, что вы выходите с Донецкой области, а дальше заморозка линии. Но я так, может, примитивно, но понимаю, если есть заморозка, рано или поздно должна быть разморозка, потому что это заморозка. И знаете, Александра, я в предыдущих эфирах это цитировал, и я просто начал искать конкретные цитаты, где очевидно и понятно, черным по белому, если писать, говорит Путин или там Лавров или другие Ушаков, но берем Путина, да, самая верхушка этого террора. Он был 4 декабря в Индии на встрече с Нарендра Моди и дал интервью India Today. India Today – это подразделение Russia Today, где он сказал, что так или иначе мы добьемся своего или военным путем, или дипломатическим путем. Это Крым, Донбасс и Новороссия. Вспоминаем Герасимова, главу Генштаба. У них была карта на стене, когда он заседал, и там Одесская, Николаевская, Харьковская область – это часть Новороссии. Вот это, на это Соединенные Штаты Америки закрывают глаза, или они видят, но им все равно. Считают США, что нужно, главное, вот сейчас чего-то добиться, а дальше это же будет дело Европы. Дальше Европа должна брать на себя ответственность. И пусть Европа решает, что там, да, что разрешать, что не разрешать, что поддерживать, что не поддерживать, какие силы свои предоставлять, какие не предоставлять. Главная задача Дональда Трампа здесь и сейчас закончить, объявить, естественно, он тут же будет объявлять о том, как он закончил все войны, и что ему нужна очередная Нобелевская премия мира, и премия ФИФА мира, и премия всего мира. И, пожалуйста, вот дальше, а дальше уже сами разбирайтесь, как хотите. Плюс у Дональда Трампа ведь есть еще такое представление, он все-таки есть, он придумал формулу свою мира, что, значит, это, как принято говорить, мир через силу, нет, мир через бизнес. И эта формула, которую он хочет распространить абсолютно на всех. Другое дело, что, опять же, это нужно иметь в виду, нужно, конечно, понимать, с чем имеют дело Соединенные Штаты. Что российская сторона, это не сравнивать войну России с Украиной, как войну, например, Индии с Пакистаном, ну, несколько сложно, потому что у Путина есть совершенно четкие вот именно эти самые представления. Вот это какая-то придуманная именно Новороссия. Вот это, значит, вот некое придуманное образование, которое вообще не имеет отношения к действительности, но они себе его придумали, и вот они, значит, именно этого добиваются. И под этим стоят глубокие вот эти представления, на которые любит все время, значит, Путин ссылаться, какие-то псевдоисторические и так далее. Сразу, естественно, мне интересует, когда руководство Монголии со своими картами придет и спросит, а что там Казань, а ну-ка давайте-ка Москву-то тоже, в общем-то, освобождайте. А вот ваш Петербург, вы там его потом основали, ну давайте вот там вот и езжайте туда, пожалуйста, вместе со всем правительством, которое оттуда приехало. И, соответственно, вот мне вот это вот интересно. Бесконечные эти ссылки на историю, бесконечные ссылки на то, что не имеет отношения к действительности сейчас. А Дональд Трамп сравнивает, ну, точнее, не то, что даже сравнивает, он равняет войны все под одну гребенку. И он считает, и он объявлял эту свою формулу, если посадить за стол переговоров и сказать, давайте вы будете обмениваться не ракетами, а товарами, и так сразу все начнут мириться и торговать с США, торговать между собой и так далее, и так далее. Дональд Трамп же уже однажды говорил про торговлю между Россией и Украиной. Какой замечательный бизнес, это же соседи. Ну, конечно, как только закончится война, все сразу побегут, значит, торговать между собой и так далее.
вообще полная оторванность от реальности, полная оторванность от того, что есть на земле, скажем так, и приравнивание всех войн абсолютно одинаково между собой. Но, опять же, это такая очень лукавая история. Поэтому для США главная задача сейчас остановить, предложить какой-то бизнес некий и для украинской страны, и для российской страны, подразумевая, что это приведет к тому, что не будет никто воевать, потому что просто очень выгодно торговать и между собой, и с Европой, и с США, что самое главное. Точно так же, как, ну, скажем так, некоторое не содрогание, но большие вопросы возникли после того, как Джаред Кушнер представил вот этот проект «Новые газы», когда вот эти вот небоскребы, построенные на побережье, и какие-то такие фантастические истории он рассказывал, выступая в Давосе. И тоже это несколько, кажется, оторвано от реальности. Но хотя бы может теоретически, ну в какой-то тоже фантастической реальности иметь под собой нечто, потому что страны Ближнего Востока теоретически, может быть, действительно с ними договаривались, может быть, действительно обсуждали, и, может быть, действительно какие-то страны Ближнего Востока готовы поддержать Газу и готовы вложить туда какие-то деньги для того, чтобы действительно там что-то строить. Но тоже это вызывает отдельные вопросы. Но вот оно представление, что сейчас, значит, вот будет какой-то бизнес, сейчас, значит, можно будет запустить между Украиной и Россией, между Украиной и США, между Украиной и Европой. Все вместе будут между собой торговать, и это обеспечит, мол, мир. Но главное остановиться на любых условиях, действительно, да поскорей бы только. И хорошо бы до промежуточных выборов. Так что вот вся эта история с Новороссией, вся эта история с достижением, значит, как они вот это все, не глубинные цели, а как же они это все называют, не коренные цели, ну, в общем, фактически захват большой части Украины, там вот это все денацификация, демилитаризация, вот эти вот все их первоначальные фантазии, это все остается в лексиконе вполне российской власти, но США в этом не видят проблемы, потому что нужно сейчас остановиться, торговать, оно все стабилизируется само, а если что, Европа должна нести ответственность за это. Первопричины они это называют. Точно, Первые да. причины, да, конфликта, не войны, а конфликта. Конфликта. Или, как да. говорит Китай, украинский кризис. Да, вот кризис, действительно. Вот какой-то там вот кризис он где-то происходит. Но по поводу, в кавычках, первопричин, ведь про выборы, они все кивают на выборы, что выборы должны в Украине произойти. Но тоже, как проводить выборы, как, значит, это все проводить, опять же, без прекращения огня, совершенно представить себе невозможно. Ну, вот подтверждение ваших слов, Александра, то, что вы выходите, что Соединенные Штаты Америки просто хотят окончить войну, а дальше это проблема европейцев, но это они проговаривают без европейцев, но это в стиле Трампа, да, и что интересно, уже Лавров сказал, или Ушаков, не помню, что очень важный момент, чтобы в Украине не преследовали московский патриархат, но мы знаем, что это агентура Кремля, а потом опять Лавров вспомнит о вооружении иностранного, а потом опять, что это хунта, ну, мы не сможем быть соседями, если там будет киевский режим. Они будут придумывать следующие какие-то вещи, чтобы начать опять наступление. И, кстати, вы сказали, Александра, а мир не через силу, а мир через бизнес. И это 2 дня буквально назад Джей Ди Венс сказал, что я хочу, чтобы Россия и Украина после войны возобновили экономические отношения. Но вот это как раз то, что он и видит в своем смартфоне с февраля прошлого года. Он ничего там не видит. И дальше вот появилась новая концепция, новая национальная безопасность. Опубликовали, что интересно, насколько я правильно и корректно понимаю, это меняют или публикуют раз на 4 года. А здесь в декабре, а теперь и в январе опять-таки. Там называют Соединенные Штаты Америки, называют Россию, вот как правильно сказать, угроза, которую можно сдерживать, да, или как? Да, там формулировка такая: постоянная, но контролируемая угроза.
И, кстати, и тоже Китай не упоминают о Тайване. Вот хотел вас спросить, насколько есть угроза того, что Соединенные Штаты Америки предложат Китаю напасть на Тайвань. И что интересно, они пытаются то, о чем вы говорили, мир через бизнес. Они пишут не о конфронтации, а о какой-то сотрудничестве. Но это сотрудничество не интересует ни Си Цзиньпиня, потому что ему не для денег нужен Тайвань. Также и Путину, потому что ему не для денег нужно уничтожить Украину, а по своих каких-то убежденностях, да, о том, что это часть какая-то там Новороссии. И это, мне кажется, в Белом доме Трамп и окружение Стив Витков не понимают. Они только видят деньги, потому что вот в Абу-Даби там же 2 трека есть. Встреча, военная часть Минобороны Российской Федерации и Украины, и США, а Стив Витков отдельно еще об экономике говорит с Кириллом Дмитриевым. Я так понимаю, что просто Кремль нашел вот эту ахиллесовую пяту, на которую вот Трампа, как в Бакзабане, да, вот в глазах доллара рисуется, и все. И я уже не могу. Ну, действительно, и нужно сказать, что на встрече в Кремле Стив Уитков и Джаред Кушнер привезли с собой комиссара Федеральной службы по закупкам Управления общих служб США. Это так звучит непонятно на самом деле, но это Джош Грюнбаум, это советник Белого дома, старший советник Белого дома, и главное, самое главное, какая бы там ни была должность, это человек близкий бизнесу, семьи Трампов. Это человек, который занимался бизнесом с Дональдом Трампом-младшим, который тоже сейчас отложил свои бизнес-дела, и я подчеркиваю, отложил бизнес-дела для того, чтобы стать частью администрации Дональда Трампа. И вот он приезжает на переговоры, вот еще раз, комиссар Федеральной службы по закупкам Управления общих служб США. Не очень такая должность, не то, что какая-то супер вышестоящая должность, но финансовая должность. И также во время Давоса, на форуме в Давосе, тоже мы узнали о том, что в команде Джареда Кушнера и Стива Уиткофа еще и один из инвестбанкиров BlackRock. А BlackRock – это одна из крупнейших инвестиционных компаний вообще и США, и всего мира. Во-первых, он вел мероприятие с Илоном Маском. Он был одним, он был, как сказать, прямо вот, они вдвоем были на сцене с Илоном Маском. Вот это Ларри Финк, а инвестиционная компания BlackRock – это одна из крупнейших американских, это одна из крупнейших в мире. И вот оказывается, что Ларри Финк – это часть команды Джареда Кушнера и Стива Уиткофа. То есть это все люди большого бизнеса в первую очередь. Это люди, которые занимаются инвестициями, которые близки к Трампу, поскольку ведь в целом американский бизнес, если посмотреть так широко, совсем не стремится в Россию. И даже если произойдет смена власти, вот сейчас представим такой замечательный момент, пока мы с вами разговариваем, что-то происходит, и прям Путина везут в Гаагу вместе со всей его компанией, все они оказываются на скамье подсудимых в Гааге, и даже при таком раскладе американский бизнес вряд ли побежит, сломя голову, в Россию, зная, какая ситуация, имея уже опыт 80-х, 90-х годов, имея уже опыт работы с путинской Россией, когда американских бизнесменов сажали в тюрьмы, отбирали у них бизнес, всячески выдавливали, но в лучшем случае они продавали за копейки свой бизнес. Но при этом команда Дональда Трампа и вот эти все люди, приближенные к Дональду Трампу, они считают, что можно будет спокойно совершенно зарабатывать мир через бизнес, потому что это Трамп. Но он может договориться, и это возвращает нас в целом к этой стратегии, потому что что же пишет Пентагон? Вот да, это постоянная, но контролируемая угроза. То есть это же Дональд Трамп, он может проконтролировать, если что, он может договориться. Звучит это именно таким образом. То есть это постоянная угроза, но вот она такая, так себе, контролируемая, можно что-то там договориться. И более того, там содержится в этой стратегии Пентагона, там содержится даже похвала, я бы так сказала, ну, то есть с военной точки зрения, потому что там, например, такая строчка: Россия сохраняет значительную военную и промышленную мощь вопреки трудностям, и следующее, обладает крупнейшим в мире ядерным арсеналом и продолжает его совершенствовать.
что идет вразрез вообще-то с всей информацией, которая есть у разведок Евросоюза, а также у специалистов, у военных экспертов, которые занимаются Россией. Вот те, на кого я всегда ссылаюсь, как Юрий Федоров, например, Юрий Евгеньевич, он наоборот, он никакого совершенствования ядерного потенциала не происходит. Почему США об этом пишут? Почему Пентагон об этом пишет? Когда люди, специализирующиеся на российской военной машине, не видят этой модернизации. Это как будто бы похвала какая-то зачем-то. Поэтому кажется, что вот эта стратегия, она опирается тоже на то самое представление о том, что это же Трамп, это же рядом с Трампом. Трамп же много раз говорил, если бы я был президентом, войны бы не было. То есть это президент был не тот. Не то, что система не та, не то, что это в России, значит, вот они хотели воевать и захватывать Украину. Это президент американский не тот был. А вот сейчас тот американский президент. И поэтому притом могли национализировать, и могли бизнес отбирать, и могли там заставлять продавать. А это же Трамп. И поэтому с Трампом вот, значит, все договоренности будут. И это нас ведет, по-моему, к еще более устрашающей истории. Так значит, если это Трамп может договориться с Путиным договориться, так значит, нужно, чтобы Путин оставался, получается. Раз с Путиным можно договориться, раз можно там как-то с бизнесом порулить, так получается, нужно, чтобы он оставался, значит, в этом есть заинтересованность. Вот еще что, мне кажется, здесь опасно, вот как это, почему это выглядит довольно-таки опасным в целом для всего мира, не говоря уже про Украину и про Европу. Поэтому вообще эта стратегия Пентагона действительно очень говорящая. И по поводу Китая тоже вот там есть формулировка, что Китай обладает средствами дальнего поражения, а также, что Северная Корея, у нее ядерные силы растут и совершенствуются, представляют угрозу США. И здесь уже, ссылаясь на Институт исследования войн, они считают, что с 2017 года у КНР, у Северной Кореи есть ракеты, которые могут долететь до США, и поэтому они представляют угрозу США в действительности. Ну, другое дело, что они могут и упасть где-то там по дороге, но теоретически такая возможность есть. Вот поэтому, конечно, эта стратегия, она, в общем, очень осторожна в отношении Китая, очень осторожна в целом в отношении Азиатско-Тихоокеанского региона и даже комплементарно вот отчасти в отношении России, что это угроза, да, постоянная, постоянно, но контролируемая, можно там что-то договориться. Так что действительно, мне кажется, это еще одно подтверждение вот этого вот мир через бизнес. Александра, вам не кажется, что вот такие люди, как Трамп, Стив Витков, новое поколение Джей Ди Венс, это отчасти вот брак воспитания, брак воплощения каких-то ценностей, потому что на самом деле нет никакой стратегии. Есть умные спичрайтеры, которые мы сказали, напишите там контролируемая угроза, там никакой конфронтации. А на самом деле это вот кстати, я буквально на днях смотрел, не знаю, смотрели вы фильм «Нефть», очень хороший фильм, вот, и все, что там человек делает, вот он качает и качает нефть. Ему все равно, он бросил сына, он сказал, что ты не мой сын, иди, просто сосать нефть. И вот такой же и подход в Трампа. Ему абсолютно на все, извините, ему главное качать нефть. И вот я вспоминаю громкие слова. Вот угроза наркотрафика со стороны Венесуэлы в Соединенных Штатах Америки. Угроза целыми днями. Это угроза. Впоследствии какая цель? 50 миллионов баррелей нефти мы будем продавать. Ну вот, мне кажется, он настолько все примитивно, вот именно в те времена, когда начали искать нефть, когда было еще рабовластность, рабство, да, принималось в Соединенных Штатах Америки, вот настолько приземлен Трамп и его окружение. Абсолютно. И поэтому то, что мы видим в Давосе, мы видим выступление Марка Карни, премьер-министра Канады, мы видим выступление Фридриха Мерца, премьер-министра Германии, и канцлера Германии. И мы слышим вдруг о человеческом достоинстве, о правах и свободах человека. Это слова, которые мы забыли уже. Это то, на чем строилась вообще-то
и американское общество, уже либерализованное, уже после гражданской войны, и на чем строилось европейское общество, и благодаря чему произошло освобождение от рабства, произошли расформирования, вот я здесь имею в виду, например, Великобританию, империй, которые подавляли другие государства и так далее, так далее, так далее. Потому что человек ставился как главная ценность, не государство. Раньше, ну и это сейчас немножко мы с вами пофилософствуем, самое время пофилософствовать в выходные, но ведь изначально что было главное? Бог, вот она, теокосмоантропология, скажем так, как развивалось человечество. Бог в центре, дальше обязательно нужно, чтобы был какой-то связь с Богом, значит, нужна церковь или государство, и только через него человек несчастный там что-то может. Как появилось, что значит развитие человечества? Это когда человек стал выдвигаться на первый план, что человек стал выдвигаться на первый план, человек важнее, и человек может напрямую общаться, если он захочет, или не общаться, и с государством взаимодействовать или не взаимодействовать, как он хочет, потому что человек, вот что самое главное, и это те слова и те вообще представления о международных отношениях и в целом об отношениях между людьми, про которые мы забыли абсолютно. Дональд Трамп говорит о том, что, значит, вот убивают столько-то украинцев, умирает столько-то солдат, умирает столько-то гражданских каждую неделю. Он произносит эти слова, но что он туда вкладывает? Что имеется в виду? Потому что все-таки, опять же, когда мы видим, как в Киеве снова ночуют в метро, снова нет света, нет тепла, вынуждены люди уезжать из своих домов, и все замерзает и прочее, или радуются, что наконец-то подключают и так далее. Это же и про человеческое достоинство тоже, это же и про людей тоже, это вот оно, вот про что нужно говорить. Конечно, нужно заставить немедленно прекратить огонь, немедленно просто прекратить атаковать Харьков, атаковать Киев, атаковать вообще все украинские города. Я уже молчу про там Сумскую область, я просто даже не обсуждается. И так далее, так далее. Любой город украинский можно взять. Конечно, нужно тут же давить на Россию для того, чтобы она, значит, прекращала. Но это если мы говорим с точки зрения ценности человеческой жизни и с точки зрения человеческого достоинства. А если мы говорим с точки зрения полезных ископаемых в Арктике, которые... А у кого самый большой доступ к Арктике? Открываем карту и видим, а у России самый большой доступ к Арктике. А у кого больше всего ледоколов в Арктике? Более 40 ледоколов. У России более 40 ледоколов. А у других стран, у Дании там 2, у Норвегии там что-то 6, у Соединенных Штатов чуть побольше. Но ни у кого нет 40. У России больше, чем у всех стран остальных вместе взятых. Ну вот сейчас США заказали у Финляндии, но они еще будут строиться какое-то время. И так далее. А в Арктике какие запасы природных ресурсов? И тут же, когда разговор идет с точки зрения природных ресурсов в Арктике или даже в той же России, скажем так, то сразу уже как-то забывается про то, кто где в метро ночует, и кого обстреливают, и кто снова пострадал, и сколько погибло, и как дети пострадали, и так далее, и так далее. И вот это два совершенно разных подхода в целом к миру. Поэтому я с вами совершенно согласна, это просто разные подходы к миру, к международным отношениям и к войне в том числе. И вот поэтому здесь и сталкиваются два этих мира, поэтому Европы даже нет на переговорах в Абу-Даби, потому что то, что мы слышим от Европы про достоинство, про права человека, про безусловную ценность, жизнь каждого человека, безусловно, важна, это все не входит вот туда, в эти представления о бизнесе. Ну, потому что лес рубят, щепки летят, как известно, и вот нефть качают, а люди там где-то, пусть будут люди, но нефть зато качается. Нефть, природный ресурс, другие, газ, ой, какие там запасы газа, ой, какие там запасы природных ресурсов других в Арктике. Невероятное огромное количество. Ну, плюс еще сверху Северный торговый путь потенциальный. Так что все это, конечно, деньги, деньги, деньги. Александр, большое спасибо за этот разговор, спасибо, что вот по полочках расклали, да, вот кто чего хочет, куда, как, и что такое ценность, и что такое человек в центре всего. Это не о Трампе, это не о Путине. Спасибо вам большое. Спасибо большое вам.